Горит большой-большой костер в краях моих родных. То обнаженной жгу любовь и ненависть искрит. Пылают ярко пламя дров, подкину, так хочу. Рубашек пару брюк, сегодня не спешу. Места глухие здесь одна, и пред огнем обнажена я жгу с неистовством твое. Такое нудное хламье и балденини нет, не жаль, ковали в топку отправляй, и босс последний пусть сгорит, и фото лживых яркий миг, и угли сыплют в кожу мне, пылают ярко, тлеют. Нет, я не оставлю ничего. Сожгу сегодня, пусть назло, сожгу дотла, и в угли я пусть буду вся погружена. Как сексуально так в лесу сжечь все, что мучит наяву.